iMac 2013 года, 27-я диагональ, очень огромный. Перестал работать жесткий диск. И проблема в том, что открывается iMac как какашка через дисплей. Мы все открыли, немножечко пофигели, как это сложно делать. Достали плату, почистили, поменяли термопасту и жидкие термопрокладки. Все привели в порядок и собрали в обратном порядке. Порядок в порядке. После этого мы все аккуратненько проверили и склеили. И вот он готов.